Друзья, всем привет! Продолжаем рассматривать устройства для умного дома. В своих видео я уже рассказывал о разных датчиках для нашего дома Tuya Smart, который мы делаем, а именно про датчики подтопления воды, датчик температуры, про умные обогреватели, про умные розетки, про то, какие интересные можно с ними делать всякие разные сценарии, как все это можно завязывать друг с другом. А сегодня я вам расскажу вот про такой вот умный датчик открывания окон и дверей. Поехали! Итак, что же это такое? Заказываю я все это дело на Алиэкспрессе. Приходит оно вот в такой вот небольшой маленькой коробочке. Стоимость его в районе 5-6 долларов в разных магазинах, где брал ссылку, оставлю в описании. Ну а сегодня конкретно об этом датчике. Это Wi-Fi датчик, который у нас подключается непосредственно напрямую к модему, не требует никаких хабов. Написано, что работает с Amazon Alexa, с Google Ассистентом. Также все это дело у нас работает и с Tuya Smart, и со Smart Home. Да и в принципе и все. С его помощью мы организуем систему умного дома. По характеристикам, которые указаны на задней части коробки, написано, что он будет давать нам оповещение, когда заканчивается батарея, о том, что все это дело питается от двух батареек LR03, два маленьких пальчика разного рода чувствительности, Wi-Fi 802.11bgn, это именно 2.4, никаких 5 ГГц, к сожалению, он не поддерживает, рабочая температура от 10 до 50 градусов и влажность там максимум 95%. Итак, давайте посмотрим, что внутри. Внутри коробки нас встречает монтажный комплект, а именно таких вот 2 дюбеля и 2 саморезика. Это если крепить мы куда-то его будем. Внутри данного пакета еще идет вот такая вот скоба, при помощи которой он будет у нас в дальнейшем подключаться, как и в мобильном телефоне любом. Само тело датчика электронное. Магнитик, его ответная часть, с которой он будет дружить. Как видите, магнитится у нас к нему все. Инструкция, в которой написано, как это дело подключать и устанавливать. И 2 кусочка двухстороннего скотча. Отдельно для датчика, отдельно для его ответной части. Ну что, давайте его подключим и посмотрим, как все это дело работает. Для этого нам нужно поставить 2 батарейки. Открываем заднюю крышку. Видим, здесь ставятся 2 обычные пальчиковые батарейки формата 3А. И в дальнейшем вот этим мы будем делать его сброс и подключать к нашему умному дому Tuya Smart. Поехали! Так, давайте подключим наш датчик. Для этого мы открываем заднюю крышку, ставим в него 2 маленькие пальчиковые батарейки формата 3А, закрываем обратно крышку и зажимаем вот здесь вот снизу клавишу Reset нашей скобой. Датчик начинает быстро моргать, значит его можно добавить в систему Tuya Smart. Поехали, давайте посмотрим. Итак, дорогие друзья, заходим в наше приложение Tuya Smart и начинаем добавлять наш датчик. Для этого мы жмем плюсик. Напоминаю, в датчик мы уже поставили батарейки, и он моргает быстро. Добавить устройство. Сверху нам сразу предлагает, видно, уже сеть обнаружила наш датчик, добавить датчик. Добавляем его, выбираем нашу Wi-Fi сеть. Вот сразу уже ведет определение контактный датчик. И датчик открывания дверей успешно добавлен. Завершено. Что мы видим? Вот пошла менюшка самого датчика. Как видим, сейчас я держу и датчик, и его ответную часть рядом. Программа показывает, что датчик закрыт. Разъединяю их. И датчик открыт. Как видите, все работает. Закрыто. Открыто.
идет небольшая задержка, примерно в секунду, в 2, между тем, когда я прислоняю датчик друг к другу и убираю его. Пройдемся по меню. Что мы умеем? Сначала в настройки Set. Он показывает нам уровень заряда батареек внутри. Door Open Alarm – это открытие двери. Закрытие двери можно ставить в программе, чтобы показывал нам тревоги. И тревога по низкому уровню батареи. Если мы зайдем сверху в информацию по датчику, мы увидим, что он работает с Alexa, с Google Ассистентом, со SmartThing, это разные программы, и еще разного рода настройки. Ну и, как я говорил, мы, конечно же, можем создать сценарий. Для этого нужно зайти в сценарии, допустим, мгновенная автоматизация, и здесь добавить разного уровня сценарий. Создать сценарий, при изменении статуса устройства, датчик открывания двери, датчик двери, ну а дальше включить или выключить. То есть, допустим, когда у нас будет открываться дверь, мы поставим включить. Тогда у нас будет, к примеру, загораться в детской свет. Опять же, запустить устройство. Вот наша лампа в детской. Switch on. Сохранить. Сохранить. Да, и начнем сразу автоматизацию. При этом можно также сразу включить сценарий, чтобы свет выключался. Но сейчас мы этим заниматься не будем. Итого, что мы видим? Обратите внимание, что розетка лампа в детской выключена. Вот я разъединяю контакты. И розетка лампа в детской включилась. Значит, сценарий автоматизации работает. Таким образом можно, как я уже говорил, делать все, что угодно. Делать умное освещение, делать тревогу и так далее. Если мы хотим использовать его в режиме сигнализации, повесить там на окна, на двери, на кучу всего, при открывании, опять же, здесь будет нам приходить уведомление. Это если мы, опять же, зайдем в меню. Зайдем в настройки и поставим Open Alarm. То, когда мы откроем наш датчик, перейдет вот такая вот сработка. Она говорит о том, что дверь открыта. Ну что, вот такая вот прикольная штука, дорогие друзья. Мелочь, а с ее помощью можно организовать очень много всего. Например, домашнюю сигнализацию, поставить такие штуки на двери, на окна, куда угодно, включать в программе режим охраны, и она будет охранять наш дом. Причем каждый датчик, напомню, стоит в районе $5-6, то есть копейки. Такие датчики еще продаются, по-моему, с бузером, они умеют сами пищать, но данная модель у меня без бузера. Также очень прикольно организовывать с ними разные умные сценарии, например, на освещение. Если у вас стоит умный выключатель или умные лампочки, вы зашли в какое-то помещение, дверь открыли, лампочка зажглась, дверь закрыли, там поставили задержку на секунду, на 2, лампочка в дальнейшем потухла. Можно ставить в полки, на кухне, там где угодно, и в них какие-нибудь тоже маленькие светильники, организовывать через умные релешки, или опять же ставить умные лампочки, умные выключатели. Полочку открыли, внутри там все загорелось, в шкафу, например. Закрыли, опять же, все потухло. Короче, на что фантазии хватит на самом деле. Я эти вещи буду, скорее всего, использовать, делать на даче сигнализацию. Поставлю на окна, на двери и так далее. Ну, еще и в сарай, может быть, запихну. Вот такие пироги, дорогие друзья. Кому понравилось, ставьте лайки, подписывайтесь на канал, заглядывайте в описание. А мы продолжаем. Всем пока!